And we're here in Harikatha where that Lakshmi is doing a austerity way to get particular mercy from Krishna. And also we're hearing what then Krishna dancing on the foot of Kali Naga, Nagapatni, making prayers to Krishna. Don't kill him, because now his conscience changed. And they tell him what it's amazing what he's received, something, not doing sadhana, nothing. What Lakshmi could not receive by austerity. What he's received, what she could not receive by austerity. What kind of mercy, what he's received? Kasanu aswadeva bidme tavangrenu prasadhikara jad lana charuttava vihagya. In this verse, В этом стихе the wives of Kalyanaka, Nagpati, Нагапатни, жены змея Калия, Tulasi Mukti. Kasanu aswadeva bidme tavangrenu prasadhikara. In this verse, very clearly explained, Nagpati Stuti, the Stuti of wife of Kaliya. Итак, в этом стихе очень ясно говорится о том, что, то есть в этом стихе говорится, то есть молитва Нагапатни, жен змея Калия. Actually, the purport in this verse, Kalyanak, he was completely atheist. То есть в этом стихе говорится, что Калия Нага, он атеист. But he got association sangha with his wives. Но у него было общение со своими женами. Sometimes Nagpatnis, that means they also glorify to Krishna in front of Kaliya. То есть иногда Нагапатни прославляли Кришну пред своим мужем. But Kaliya, he did not believe Krishna is Bhagavan. Но он не верил, что Кришна это Бхагаван. Yeah? And now coming in this way, when Krishna dance on the hoods of Kaliya, Но когда Кришна танцевал на его головах, then Kaliya cannot tolerate. в конце концов, это стало нестерпимо для He Кали. was vomiting and blood. Его начало рвать не только ядом, но и потом и кровью. And he about to die. И он уже умирал. Kaliya is thinking, how possible? Eh? Krishna dance on my food, and so I about to die. Как так получилось, что Кришна танцует у меня на головах, и я умираю? That time he remember, oh, sometimes my wives glorify our Krishna is Bhagavan. И он вспомнил, как его жены рассказывали, прославляли Кришну, говорили, что он Бхагаван. Now, this is called Bhagavad Buddhi coming towards Krishna. Kaliya's Bhagavad Buddhi has come. К нему пришло разум, что Кришна Бхагаван. Бхагавад Будхи. Before he did not believe. And now he is about to die and vomiting blood. Then he thinking, oh, my wives are told Krishna is Bhagavan. Now his Bhagavad Buddhi is coming towards him. До этого он не верил, что Кришна Бог, но сейчас он вспомнил, о, мои жены рассказывают, что Кришна Бог. Ему пришел разум. Then Kaliya, in his mind, he also surrendered to Krishna. И тогда в своем уме он предался лотосным стопам Кришны. Saranagati. Шаранагати. Saranagati coming Kaliya. Это настроение Шаранагати пришло Кали. But here, okay. So Kaliya now surrendered to Krishna. Итак, он предался Кришне. Bhagavan, Lord has many qualifications. One special qualification that is called Saranagata Palak. И одно из качеств Кришны это Шаранагата Палак, то есть защитник. When one who surrendered to him, he must protect to him. То есть те, кто предались ему, он обязательно защитит. Now Krishna is thinking, oh, Kaliya, he completely surrendered to me. This is my duty. I have to protect him. I will have to not kill. И поскольку Кришна понял, что Кали Нага предался, он подумал, теперь моя обязанность защитить его, я не могу его убивать.
So now coming in this way, and Krishna told to Kaliya, И Кришна обратился к Кали. hey Kaliya, you now surrender to me. So when I give him blessing to you, О, Кали, я благословляю тебя. I return back your life here to you. Я возвращаю тебе твою жизнь. But you have to stay, you have to not stay in Vrindavan, Но ты не можешь оставаться здесь, во Вриндаване. especially not Jamuna. И тем более в Ямуне. And you have to go Ramanakdeep, Ты должен отправиться в Раманакадвипу. very far from Vrindavan. Очень далеко от Вриндавана. Eh? Then Kaliya he told, if I leave this place, Jamuna, Тогда Калинага сказал, если я покину это озеро возле Ямуны, then Garuda, he will kill me. тогда Гаруда убьет меня. Eh? Garuda cannot come this place. This is my very safety place. Гаруда сюда не может прийти, это защищенное от него место. Because Subhari Rishi gave curse to Garuda. Потому что Hey Garuda, Субхари if you Риши come here, you have to die. проклял, Гаруда сказал, если ты появишься здесь, то ты умрешь. So for this regard, Guru will not come this place in Jamuna. Поэтому Гаруда там не появлялся. Or if I leave this place, then Guru will come and he will kill to me. А если я покину это место, тогда получится, я стану беззащитным, Гаруда убьет меня. Then Krishna told, hey Kaliya, don't worry. Тогда Кришна сказал, о, Кали, не беспокойся. Garuda, he is my devotee. Гаруда мой преданный, He is Vaishnava. он вайшнав. And also he is my career. И также мой носитель. So, I am giving my footprints on your head. Поэтому я оставил тебе свои отпечатки стоп на головах твоих. So when Garuda he will see my footprints on your head, Garuda will not kill to you. Когда он увидит отпечатки моих стоп на головах, он не тронет тебя, не будет And убивать. Garuda will not make quarrel with you also. И также он не будет с тобой спорить, воевать. And you should not quarrel to anyone. И ты должен также быть, поддерживать мир. Не Just you воевать с go ним. Ramanakdeep. И так он отправился в Раманакадвипу. You know Ramanakdeep? Вы знаете, где Раманакадвипа? Ramanakdeep, Fiji. Это Фиджи, Australia. там, где в сторону Австралии. Pacific Ocean. And go middle of the Pacific Ocean. Very far. Посреди океана, далеко очень. You stay in there. Он там живет. Then Kaliya, he paid his obeisances to Krishna and he left Vrindavan, especially in Jamuna. He went Ramanakdeep and staying there. Поэтому Калинага предложил свои поклоны Кришне и отправился жить в Раманакадвипу. So in this way, Krishna purified the water of the Jamuna from the poison snake, Kaliya. Кришна освободил Ямуну от яда этого змея. Now is this sloka is coming, the Nagpatnis, they also become very surprised. Итак, вот это, в этом стихе, в словах Нагапатни, есть изумление. In this stuti, the Nagpatnis, they ask to Krishna, Они спрашивают у Кришны, oh my Lord Krishna, kasanu aswa deva vidme tavangri renu parshadhikara. And our husband, Kaliya, he was completely atheist. наш муж Кали, это полный атеист. He did not bhajan and sadhana. Он никогда не совершал баджан садхана. But you gave your lotus feet, who is very, very rare for Brahma, Shiva, even Lakshmi Devi, who is your consort. И он получил пыль с твоих лотосных стоп, которые не могут получить ни Брахма, ни Шива, и даже твоя супруга Лакшми. Kasanu aswa deva vidme tavangri renu prasadikaro. Sri Lorana charot tapa. Lakshmi Devi's body is very soft Ее тело Лакшми, очень нежное. and tender aged. И она в подростковом возрасте. And she performed her austerities in Vrindavan. И она совершает аскезы в Вриндаване. But she did not receive your foot dust. Но он так и не получил пыль с твоих стоп. But Kaliya, our husband, and you gave your foot dust on your head and also dance, and so you gave what is called footprints.
Но это получил Калянага. Ты танцевал на его каблуках, ты оставил свои отпечатки стоп. Eh? So now coming this is why Krishna gave to his footprints to Kaliya, not to Lakshmi Devi. И возникает вопрос, почему Кришна даровал ему отпечатки своих стоп, но не Лакшми? Lakshmi Devi also still sees also performing her Она до сих пор там in совершает Belwan, свои аскезы в Белване. in Vrindavan, other side of the Yamuna. На другой стороне от Вриндауна через Ямуну. Lakshmi Devi, one thing, she don't want to serve to Krishna under guidance of gopis. Почему? Почему он не получил? Потому что не хотел служить Кришне под руководством гопи. Here, our conclusion Shastra is saying the gopir anugatya vina bhajilo Krishna napai Krishna. Without taking shelter, lotus feet of gopis or anugatya of gopis, if you do bhajan sadhana to Krishna, you will never attain to him. Невозможно достичь Кришны, просто совершая садхана баджан. Gopir anugatya vina bhajilo napai Brajendra Nandan. Без следования стопам гопи. Brajendra Samsundar, you will be attained if you do bhajan sadhana under guidance of gopis. Его можно достичь только, если совершать садхана баджан под руководством, то есть следуя по стопам гопи. Lakshmi Devi, she independently, Swatantrata, so want to perform bhajan sadhana and enter in ras dance with the gopis. Она совершает свой баджан независимо, в то время как, чтобы войти в танец рас, нужно руководство гопи. And here is the one thing, if you not surrender to devotees of Lord, Lord will not give mercy. То есть вывод такой, что тот, кто не предается с преданным Господа, он не получит служить Господу, он не достигнет. Aradhanang sarvesang Vishnu aradhanam param tasmat parataram devi tadyanam samarchanam. Lord Shivji told to Devi Parvati. Это слова, которые произнес Господь Шива своей супруге Парвати. So there are many kinds of aradhana, but Krishna aradhana is the best, worship to Krishna. Среди всего поклонения Кришне But высшее. how to worship to Lord Krishna? Но как поклоняться Ему? Those are very near and dearest of Krishna. Так, как это делают самые близкие к Нему. That means bhakta anugatta Krishna seva. Bhakta То есть anugatta действует Krishna как seva. в духе Бхакта Анугата Сева. That means you have to serve to Krishna under guidance of those who are very close and devotees of Krishna. То есть служить Кришне под руководством тех, кто очень близок к Нему. Do you understand? But Lakshmi Devi, and she did not, and anugatta means under guidance and with the gopis. Но Лакшми не было под руководством гопи. And she wants to enter the ras dance with the gopis. Она хочет танцевать в танце раса But с гопи, she don't want to anugatta with the gopis. но не хочет следовать за ними. This is her fault only. Это ее единственный недостаток. Do you understand this? You know this Leela, when, what is his name? Lakshmi Devi performed hard austerity, then Krishna asked, what do you want? I want to enter in the ras dance as the gopis. Then Krishna gave many conditions. Когда она стала совершать аскезы, и Кришна появился в удовлетворенной аскезе, спросил, что ты желаешь? Она сказала, я хочу танцевать с тобой танец рас, и тогда Кришна выдвинул целый ряд условий. But what are the conditions? Какие условия? First Krishna told, you have to give up your Brahmani Abhiman, egos of Brahmani. Сначала он сказал ей, I am Brahmani. сначала он сказал оставить гордость, что ты брамани. А она думает, я брамани? Lakshmi Devi denied, well, how possibly give up my Brahmani Abhiman? Она сказала, как же я смогу оставить свой браманабиман? Гордость, я брамани. Then Krishna also many conditions. First he told, you have to take birth in Braj. Потом он сказал, ты должна родиться во Врадже. And Lakshmi Devi told, no, Vaikuntha is best. А How она possible сказала, take ну, birth in Braj? Вайкунха же лучше, зачем мне родиться во Врадже?
Then Krishna told, "Well, not in this, you have to take birth in the womb of the gopis. Потом он сказал, ты должна родиться из лона Гопи. And gopi diha prapta, you have to take birth in the womb of the gopis and you receive the gopi form. И должна родиться из лона Гопи и получить тело Гопи. Because Krishna's one nature, Swabha. Потому что такова природа Кришны. And what is saying? Gopi vina अन्य कार्य ना करी अंगीकार. Vrindavan Samsundar, he does not accept those who are not in the form of gopi. Потому что Кришна, Враджендрананда, не принимает тех, кто не в образе Гопи. Vrindavan vina na करे अंगीकार. गोपी बिना अन्य कार्य ना करे अंगीकार. कृष्ण गोप जाति, गोप अभिमान. गोपी बिना अन्य कार्य ना करे अंगीकार. Krishna, Vrindavan Samsundar, he is always this abhiman, I am Gopa. Потому что у него самого есть такое вот чувство, я пастух. And he accepts only those who are Gopi. Поэтому он принимает только тех, кто относится к этой семье пастушек. So saying, Krishna Gop Jati, Gopi bina अन्य ना करे अंगीकार. You not accept, if you not Gopi abhiman. То есть те, у кого нет этого чувства «я пастушка». But Lakshmi Devi, her abhiman is Brahman. So Krishna told, no, I will not accept you. Но поскольку у Лакшми другой абхиман, то есть другое чувство, я брамани, поэтому Кришна не принимает. Another also, if you want to enter residence, it's a Gopi form, Gopi Deha. И нужно поэтому тело Гопи. Not only this also. И не только. You have to take birth in Vrindavan. Нужно родиться во Вриндаване. And also take birth in the womb of the gopis. Из лона Гопи. And you have to marry with the one gopa. И нужно быть замуж за одного из пастухов. This is the condition also. Это также условие. This is not material things. Это не материальные условия. This is not your material body attend to Krishna. Невозможно достичь Кришны в That материальном means теле. you will get that the Siddha Deha in there. То есть вы должны прийти туда в своем And совершенном your body духовном will теле. be transcendental body. Трансцендентное тело. But in Krishna Prakat Lila, you have to marry with one gopa. И в лилах Кришны нужно будет выйти замуж за одного из пастухов там. Then, not only this, you have to also associate those who are eternal associates of Srimati Radhika. И также нужно будет общаться с теми, кто относится к категории вечных спутников Шримати Радики. Gopiran Gatto, associate with it. Lakshmi, she does not want to associate with gopis and especially Srimati Radhika. Она не хотела общаться с подругами Шримати Радики, с самой Шримати Радикой. Then Krishna told also many conditions. You have to attend my Ras dance with Paramur mode. И также он сказал, танцевать со мной в танце расы можно только в настроении паракия. But Lakshmi Devi, she did not want to follow all these conditions. То есть в тайне от мужа сбегать к нему на свидание. For this regard, Krishna did not accept her in Ras dance. По этой причине она не могла последовать условиям Кришны, и поэтому так и не вошла в танец раса. So for this regard, in this verse is saying this way, that Kasanu asya bhava deva vidmahe tabangri renu parsadikara sri larana charuttapa viha kamana suchi dhritavatam. Lakshmi Devi performed her austerities, but she did not attain to Vrindavan. But Kaliya, how possible? Но кажется внешне, что здесь, то есть она так и не получила, то есть Нагапатни говорит, она не получила того, что получил Калия. Kaliya, Kaliya, he surrendered to Krishna. Калия предался Кришне. And second, he also got assistance of his wife. His wife, they also Krishna Bhakta. И также он общался с слугами Кришны, то есть своими женами. Krishna's one nature. Anyhow, if you get the assistance of the devotee of Krishna, Krishna will accept you.
То есть такова природа Кришны. Если кто-то так или иначе как-то приходит в контакт с бхактами, Кришна примет такую личность, такую дживу. But Lakshmi Devi, she did not want to associate with any Brajavasis. Но Лакшми Деви не хотела общаться с Браджабаси. She wants independently to enter in Braj and especially in Raslila. Она хотела независимо сама войти во Вриндаван и в танец расы Кришны. This is her fault. Это ее недостаток. You understand? Another also I told Krishna, if you not Gopi form, Gopi Bhav, Krishna will not accept. И также я уже это повторил, что те, у кого нет образа, нет тела, гопи, они также не могут войти в танец раса. So now question is coming, why Krishna gave his footprints, charan chinna on the head of Kaliya? И возникает вопрос, почему же он дал Кали отпечаток своих стоп? Everything Kaliya in his previous life, he was one king. В предыдущей жизни Кали Нага был одним благочестивым царем. Kaliya's life history explained in our Purana. И его история рассказывается в Пуранах. Kaliya's previous life, he was one king. Так он был царем. And but always his what is called stomach pain. Но у него были проблемы с животом, с желудком, что там He did болело. not know what is the cause of the pain of his stomach. И он не знал причину боли. He took many medicine, Он принимал много but лекарств, this medicine not working. но они не работали. Then that king, he became very upset. И он очень сильно расстроился. One day, king was sitting in his courtiers. Он однажды сидел в своем тронном зале, Then one day, one sadhu came. и один саду пришел. And sadhu told, hey king, I know the cause of the pain of your stomach. И тогда этот саду сказал: «О, царь, я знаю причину твоей боли. So, I tell you, how will free from this, what is called, pain of the stomach. Я знаю, как избавить тебя от боли в животе». в желудке. Listen, in your garden, there are two, what is it called, pigeons. Он сказал: у тебя в саду есть два голубя. But you have to catch the pigeons with your one hand. Ты должен поймать их своими руками. And you can eat their flesh. И ты должен съесть их мясо. Then you will be free from stomach pain. И тогда ты освободишься от этой проблемы. The king tried to catch the pigeons, but not possible. Он пытался поймать этих голубей, но не преуспел. Then again sadhu came, told to the king, Вновь появился саду. hey king, listen, О, царь, you change your royal dress. ты смени одежды свои You царские put the Vaishnava dress. на вайшнавские. Dhoti, kurta, Одень тхоти, put tilak, курту, kanthimala, нанеси тилуку, одень канхималу, take an japamala. возьми джапамалу в Just руки. pretend. Ну просто притворись. Then you see that two pigeons automatically coming, you can catch. И ты увидишь, они сами к тебе приблизятся, ты сможешь их схватить. So king just he put tilak, kanthimala, Он так и поступил. and taking one japamala. Он нарисовал себе тилуку, одел канхималы, взял джапамалу, Sadhu vesh. одел одежды саду. Understand? Понимаете? Then two pigeons coming И вот два этих голубя к нему and sitting подлетели, on the lap of king. сели ему на колени. Then king mind completely changed. В этот момент ум царя Well, поменялся. how is powerful the sadhu vesha? Он подумал, насколько же могущественна одежда саду. Sadhu vesha, understand? The power. Then king is thinking, oh, I am suffering my stomach pain according to my previous karma. Он подумал, я страдаю болями в желудке из-за своей прошлой кармы. So how you will kill the two pigeons? Как же мне убить этих двух? Then again my karma will coming. Тогда снова моя карма продлится. This is karma means this way. If you do this thing, one karma is going, another karma is coming. Потому что так устроен этот And karma мир. fruits. Одна карма совершаешь, другая карма приходит.
So king mind completely changed. He said, no, I will not kill. Так полностью его настроение поменялось. Я не буду убивать этих голубей. And then king heart melted and tears rolling down. Его сердце растаяло, начал плакать. And then two pigeons they told. И тогда эти два голубя заговорили. Hey king, listen. О, царь, послушай. And actually, your stomach pain coming because you committed offense to lotus feet of one sadhu. Они сказали, ты страдаешь болями в желудке из-за того, что в свое время совершил оскорбление саду. If you take the food bathing water of the sadhu, Если ты возьмешь черенамриту саду, then you will be cured То есть выпьешь. from your stomach pain. то таким образом излечишь свою болезнь. Then king asked, where is sadhu? И где мне взять этого I саду? don't know. Где его Who is найти? he? Where is he? Где он? That pigeon told, listen, in this garden, look, this is the tree, on the whole of the tree, that sadhu is inside. Они сказали, смотри, вот в этом саду есть дупло, и вот там вот живет саду. And he is doing bhajan inside. Он там совершает свой садхану баджан. Very high class and exalted sadhu. He is doing Очень возвышенный саду. bhajan. You go and ask and his feet and worship his feet, then you drink the food bathing water of sadhu. Попроси его свои стопочки, так сказать, высунуть, омоешь их и примешь потом читание. Then king came in front of the hole of the tree. Итак, царь подошел к этому дереву. Then king very humble asked to sadhu, please give your lotus feet. I can worship your lotus feet. О, Сададжи, пожалуйста, яви свои стопы, я хочу омыть их. And I will drink your food bathing water. И я выпью черенамриту с твоих стоп. When king prayed this thing, then one leg came out from the hole. И когда он так помолился, одна стопа появилась из дупла. One leg. That leg completely full of leprosy. И вся эта стопа была покрыта гнойниками от проказы. And bad smell И coming. плохой запах. Blood, Кровь, pus. гной. Then king said, how possible I wash this? Царь сказал, как я могу это мыть, а потом пить. Because the mundane conception. Потому что находился в материальном представлении о жизни. So for the king is thinking maybe he saw another fate. Тогда подумал, может быть, тогда другая стопа получше будет. Then he asked, oh sadhu, please show your another fate. О, Leg. Сададжи, яви свою вторую стопу. Then another leg came out from Вторая стопа появилась. that was completely what? Это было еще хуже. Bad smell coming. Отвратительный запах. And also and the face Worms. and Insects. falling down and Там small also insects, Насекомые там ползали. Капустились. Все это капало. blood and pus and Кровь, гной, completely. все это капало. Oh my God, do this. Как это быть-то? How to worship this Как faith поклоняться? and to take the food. Как поклоняться таким стопам, потом пить черенамриту? But had to do this because Ну это же нужно сделать. then king anyhow, he also worships the feet, lotus feet of sadhu. И он омыл стопы саду. But he told, I have to drink your food bathing water. Но ему надо было выпить. But how to do this? Как же выпить-то? Condition of soul, looking, the blood, Обычная душа Blood, смотрит, видит все вот insects. эти вот гадости все эти. how to do? Как же, как же? That time the king just took the food bathing water, understand? Он взял ладошку, And pretending to touch притворяясь, что his lips, собирается пить, but he did not touch his lips. но он не коснулся ими Just воды doing this губами. way, and Он food сделал bathing так, water а потом воду поместил put на on голову. his head. На свою голову поместил, в общем. But sadhu is very powerful. Но Саду-то он очень могущественный. Then sadhu become very angry. Саду разгневался. Hey, stupid nonsense king, О, глупый, ничтожный царь, you pretended. притворщик, I know. я знаю. Stupid nonsense. You did not drink my food bathing water. Ты не послужил моей Just шинами, to не стал put пить, on только your head. поместился на голову. So that means you are as like duplicity, you know. То есть ты двуличен. Snake has two tongues. Вы знаете, у змеи язык You have раздваивается. seen that snake? Видели? That is means is what?
duplicity and hypocrisy. То есть это признак Saying двуличности. one thing and doing another thing. That is called Говорить two одно, tongues. делать другое. Поэтому это двойной А? язык. Двойные стандарты. That sadhu become very angry. Поэтому Саду You have to разгневался. Snake. Ты станешь змеей. But one thing I told you, when king, he took the food bathing water and put on his head, and sweet smell coming. Но произошло некоторое чудо. Когда царь поместил эту воду на свою голову, аромат пошел. And as like sweet nectar, smell of nectar coming. Аромат нектара. That time king became very upset. Oh. И он так расстроился. But sadhu gave curse to him. Но Саду проклял его. Oh, you are as like pretender. Ты притворщик. Kalkapat, as like snake. Ты как Snake змея. has two tongues. У змеи два языка. So I give you curse, you have to become snake. Поэтому я проклинаю, стань змеей. Then king hold the lotus feet of sadhu. И тогда он взялся за стопы Please Саду. give blessing. Пожалуйста, благослови. Then king heart, then sadhu's heart melted. И тогда сердце Саду And растаяло. sadhu hidaya navanita samana. Sadhu's heart is as like soft Butter. and Butter. butter. Это говорится, что сердце Саду нежнее масла, сливочного масла. So that time sadhu told, already I gave curse, you have to become snake. Поэтому Я уже дал тебе. я уже проклял тебя, стать змеей. But I am giving blessing to you. Но я также и благословлю тебя. In Dapar Yuga, В два пара югу Krishna will appear and perform his leela in Vrindavan. Кришна явит свои игры во Вриндаване. So you have to assist Krishna's leela. Ты должен посодействовать его играм. And that means you have to go in Vrindavan and you will stay in Jamuna in the form of Kalyanag. Тебе нужно отправиться в Вриндавану, поселиться в Ямуне в образе Кали Наги. And then Krishna will give his footprints on your head. Because you took my foot, you also took the food bathing water on your head. For this regard, Krishna will give his own footprints on your head. И Кришна оставит отпечатки своих стоп у тебя на голове, поскольку ты принял черенамриту с моих стоп на свою голову. So this is the mercy of sadhu. Такова милость Саду. Kaliya, he is your sadhaka. Кали объяснит Садака. Lakshmi Devi, she is not sadhaka. Lakshmi Devi is not jiva tattva. А Лакшми не Садака, она вообще не Джива Татва. Lakshmi Devi actually she is what? The consort of Lord Narayan. Она же супруга Господа Нараяна. But here the one thing is there. Lakshmi Devi's heart mood in Vaikuntha Dham, Aishwarya Bhava. Ее настроение, ее сердце, это Вайкунхадама, Ишваря Бхава, то есть настроение величия, божественности. Already she has this mood. У нее уже есть это настроение, And that not change. и оно не может быть изменено. When she heard the glories of Gopi's Rasdan, just her greed coming, but automatically her that potency in his heart, she is the consort of Lord Narayan and in Vaikuntha. Она услышала Харикатху прославляющую танец раз из Гопи, Кришна из Гопи, поэтому у нее проснулась жажда, но в ее сердце всегда живет настроение Вайкунхи. And his heart fixed, that will not change. Это то, что не может быть изменено. Стхай Бава. Lakshmi Devi, that is called Sthai Bhav coming. Так, то есть проявилось ее постоянное настроение. Or Kaliya is Jiva Tattva actual. А Кали он Джива Татва. Understand? Just his previous life, he was king, and I told this story. И как я уже объяснил, я объяснил историю, почему он получил милость Кришны. And Krishna gave him mercy to this way. И он даровал ему милость. So for this regard, Kaliya, he got mercy from Krishna. Так он получил милость от Кришны. Actually, Kaliya, what kinds of associate of Krishna? Krishna's parikar. С кем общался Кали? Он общался с In Путиным Кришной. Krishna Chakravarti, Kaliya, actually he is called Кали сам. Dasya Bhav.
У него Вишну Чакратакур говорит, что у Кали Дасья Бава, That's all in there. то есть настроение слуги. That is called Adhikarik Dasya. There are many kinds of Dasya. There one is called Adhikarik Dasya. Есть много видов слуг, а он Адхикари Дас. That means every living entities have the potency, that types of rasa inside. У каждой дживы есть особая сила, особая способность к одной из рас, к одному из видов отношений с Господом. Bhaktivinoda Thakur explained, always I am saying this, when the jiva was manifested, that time one kind of potency inside there. Как уже прежде говорилось, как Шрила Вана Махарадж говорил, что когда джива появляется, у нее уже есть определенная сила, определенные возможности, способности. Но благодаря общению с саду эта способность Always проявляется. remember this Chaitanya Charitamrita, this word. Nitya Siddha Krishna Prem Sadhaka Bunai Sravanadi Suddha Chitte Karha Udai. Listen Hari Katha, you anartha remove, that will manifest that form. That potential will manifest. Так говорится в читании Чаритамриты, что благодаря слушанию Харикатхи и освобождению сердца Анарт постепенно эта способность проявится. So Kaliya, this is the potential in his heart, that is called Adhikarik Das. What is Das, I think? Adhikarik Das. Так его способность Адхикари Дас проявилась. And Krishna gave his footprints on his head. Кришна оставил свои отпечатки стоп на его руках. Then when Krishna Lila finished, then he attained to Vaikuntha Dham according to his empress Who это? Kaliya. Калия. И когда завершились игры Кришны, Калия также достиг Вайкунхи. Adhikarikas. This thing. You read what is called Bhakti Rasamrita Sindhu, different kinds of dasa, different kinds of sakhas in there. В Бхакти-расамрита Синду вы можете прочитать о различных видах слуг Кришны. So, but Lakshmi we cannot change because already he has a sthai bhava. Но Лакшми не может измениться, потому что у нее стая бхава. What is the sthai bhava of Lakshmi? Sthai bhava is a fixed mode. То есть то состояние, то настроение, которое постоянно для нее. Because she is the consort of Lord Narayan in Vaikuntha. А она вечная супруга Нараяна на Вайкунхе. So if we have sthai bhava never change. А стая бхава не может быть изменена. Actually, sthai means fixed. Стая означает то, Which is что, fixed, they cannot change. то, что неизменно. То, что постоянно. You understand? You nicely explain why Kalinaga received. But you not answer my question. What's the difference? Why he received something what she's not? I not ask nicely. У вас английский лучше. Дело в том, что она-то не хотела просто пыль со стоп. Она-то хотела участвовать в танце раса, а он получил пыль со стоп. А они, то есть Нагапатни говорят, что он получил то, что она не получила, и что она хотела. Она хотела танец раса, а не пыль со стоп. Вот в этом вопрос. Это шлока, да, такая? Да, он только что объяснил, он процитировал. Рену, там есть слово рену, это пыль со стоп. Он получил пыль со стоп, но она-то хотела войти в танец раса. He received Renu, Padarenu, Krishna's Padarenu. Who? Kalinaga. Kalyanara. She means Lakshmi. She prayed for rasa dance, not Padarenu. Who? Lakshmi? No. Lakshmi Padarenu he has mentioned. Just Larnachal. Lakshmi te Padarenu means is what? What is mean Padarenu? Dust from this This food. is the external meaning. Padarenu means is what? This is how to anugatta. То есть я спросил, то есть Махарадж говорит, что значит Падарену, пыль со стоп? Я говорю, это пыль со стоп, он говорит, это внешний смысл. You try to understand Bhakta Pada Dhuli, Bhakta Pada Jal, Bhakta Bhukta says. Three sadhana are. And if you do perform bhajan sadhana, you have to accept the three things. Чтобы совершать баджан, нужно принять три. Bhakta Pada Dhuli, Пыль со стоп. the food dust of the devotee. Пыль со стоп Вайшнава. Bhakta Pada Dhuli, food bathing water of the devotee. Воду, которую омыли стоп Bhakta Вайшнава. Bhukta says there are remnants of pure devotee. И остатки от трапезы. But these things are very powerful. И они очень могущественны. But this is the external. Это внешнее. But internal, what is the meaning of food dust? Но каков внутренний смысл? Что You try значит to принять understand. пыль со стоп? Food dust means is what? Anugatta.
А это означает Анугати. When you walk, that time the foot dust also falling to you. Когда вы идете, пыль поднимается и стоит А, следует. то есть, когда вы идете за кем-то, он поднимает пыль, и эта пыль попадает на вас. When you go to Brajmandal Parikrama, and many people are, they can see all the foot dust is coming also to you. Когда, Behind идете, you. когда участвуете в парикраме, идете вместе с всем пылью, они поднимают пыль, эта пыль на вас попадает. Have you seen or not? Видели? If you behind all the devotees, they can see all the foot dust and your body completely. Если вы идете в конце парикрамы, вы, вся эта пыль у вас на лице, да, повсюду. Мейкап. And very nice makeup. There food dust also there is food dust here means food dust not only the food dust means anugatta. То есть это пыль со стоп, это нугатия. Lakshmi Devi did not anugatta. А она не нугатия. This is her fault. This is the main fault is Это what? ее главный недостаток. Two faults she has. Два недостатка. She does not want to anugatta. Она не хотела бы And she нугатию, wants to enter in Rajdan his Lakshmi Deva. и она хотела войти в игры Кришны, в No, танец Gopinath. расы в своем теле Лакшми. And did Chaitanya very clearly explain. Lakshmi Devi, chahe, it is called, Ras Praveshita, something like this. Lakshmi Devi, she wants her Lakshmi fall. She wants to enter Rajdan. Она хотела войти в танец расы, но в теле Лакшми. But not Об possible. этом ясно написано в Читане Чаритамрите. Even Shivji, he wants to see the Rajdan with the gopis. Даже Господь Шива хотел смотреть на танец расы. She got, he looked, the Shivji got the gopi form, gopi form. И он для этого получил тело Гопишвар Махадева, тело девушки. But no anugatta. Но также не было нугати. For this guy, Shivji, he did not know what is the name of this gopi. Поэтому он не знал даже, как его звать в этом образе. So for this regard, gopi also bitterly beat him. Поэтому Гопи его побили, хорошо побили. Hey gopi, where you come from? О, Гопи, ты откуда? Who is you? What is your name? Как звать? Purnamasi did not tell to him what is your name. Пурнамаси ему не сказал, там, как звать его в этом образе. And where you married? Who is your husband? Где ты вышел замуж? Где твой муж? You have to give complete your full data. Ты должен, он должен был дать все сведения себе. Understand? Full data, 11th data you have to give. То есть 11 прав, 11 подробностей своей Ekadas bhav, личности. you have to Закадыш fill Бхава. up everything. You understand? Заполнить анкету. Very nice. If you want to enter Rajdan, first to form fill up 11. Прежде чем войти в танец раз, нужно заполнить анкету. Там 11 полей для заполнения, обязательно к заполнению. But even 11 data, understand? Ekadas bhav. Знаете про Экадыши Бхаву? Not only Ekadas, also 5 also, what is called? Stages. Sravan dasa smaran. А также нужно пройти prema sampurna. 5 стадий на пути к этому. Not so easy to enter in Vrindavan and especially in Rajdan to Gopi. You have need Ekadas Bhav and Panchadasai, 11 moods and 5 stages. Очень непросто попасть в игры Кришны во Вриндаване, в танец раз. Нужно пройти 5 стадий и обрести знания 11 составляющих своей личности. Shivji is very lucky. Господь Just he Шива got очень the удачлив. Gopi form Он обрел тело Гопи. and he entered in the Rajdans and in the place of Rajdan. Он попал в место танца раса, в Амшивате. Lakshmi Devi she did not also. У Лакшми даже до этого не получила. Lakshmi Devi she did not enter in the place of Bangsivat. Она не Krishna смогла Parma попасть Rajdan. туда. в Амшиват. Gopeshwar Mahadev, anyhow, he is very lucky. Но Come Гопишвар оказался in the удачлив. place Он of так иначе попал туда. Bangsivat. Докольно. Very perfect place. Очень это совершенное место. Lakshmi, this takes on her fortune. У Лакшми нет такой удачи. Just Parma Heart is on the bank of Joguna, other side of Она с Vrindavan, другой стороны Ямуны, Belwar. в Белване. So if you compare who is higher, Lakshmi Devi, fortune higher, or Если вы Siddhi? сравните удачу Гослаши и Гопишвар Махадева, кто удачливее? Gopeshwar Mahadev, that means Shivji,
he also surrendered to Purnamasi Devi. Почему? Потому что он предался Пурнамасе. And Purnamasi Devi gave him their gopi form, И она даровала ему тело Гопи. but did not give his whole identity. What is called? Identification. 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 Но она не рассказала ему о личности, вот, об образе этой девушки, ничего. Maybe your question, why Purnamasi Devi did not give? Yeah. Кто-то может Есть спросить, почему же Пурнамаси не дала ему это? Sivji also he is called Adhikarik Dasya. Потому что он также Адикари Дас. Here it says Sivji means the Gopeshwar Mahadev. Actually, this is called, what is the word Siv? Стхайба. Гопиш? No, which Siva? This is not Kailash Siva. Оригинал. Original Siva is who? Садашива. Sadashiva. Потому что он Садашива. Just doing this lila. Являет такой. But now, actually, our question is coming. The Lakshmi's, he does not want to anugatta in copy. That food dust means is what anugatta. То есть она не хотела поставить анугати. А пыль со стоп это есть, это, так сказать, символ анугати. So for this regard, I told. Then Kaliya, he did anugatta А Кали, он шел по стопам, он and совершил анугати. surrendered to Krishna. Он предался стопам Кришны. But Lakshmi Devi, he did not surrender to Krishna also. Она не предалась Кришне. Surrender means you have to follow his instruction. Потому что иначе должен был последовать его But наставлениям. Lakshmi, she did not accept Krishna's all conditions. So Но why она she не surrendered? согласилась принять все его условия. This is the process. If you surrender to Guru means yes, you follow the instruction of Guru. То если вы предаетесь Гурудеву, то вы должны следовать его наставлениям. This simple way. Это очень просто. Not just Gurudev, I accept you, but I don't want to follow your instruction. Это не так, что Гурудев, я принимаю вас, но не собираюсь следовать вашим наставлениям. Actually, this is not Guru Anugatta. Это не анугати, то есть не следование гуру. Gurudev, I like you, Гурудев, я вас люблю, but I don't want to follow your instruction. но, простите, я не хочу следовать вашим наставлениям. So this is not the bhakti. Это не бхакти, Bhakti means is what? For the instruction. это следование наставлениям, Anugatta. быть в анугати. Lakshmi did these many faults. Look these things. Он может так обнаружить много недостатков в Лакшми. Lakshmi she did not accept Krishna's all these conditions. Она не приняла все его условия. And she did not follow the footsteps of the gopis. Она не захотела следовать по стопам So Гопи. Bhakta Pada Dhuli. Here Dhuli means is what? Not the external the food dust. То есть Бхакта Пададхули, она не приняла пыль со стоп Бхакт. Here Dhuli means understand. Dhuli means dust. Here dust means anugatta. Дхули означает анугата. Быть анугата, то есть следовать по стопам. This is the thing. For the I gave answer, we may not understand. Yes. This is anugatta. То есть я ответил, Бхакта просто не Пададхули. поняли. Bhakta Pada Jal. What is the food bathing of water? Что означает Бхакта Пададжал, Чернамрита? Gurudev, I by force and hold your feet and worship your feet and drink water. Гурдев, я This is силой not- омою ваши стопы и выпью эту Чернамриту. What is the food bathing water of the devotee? Bhakta Pada Dhuta Что Jal. такое вода, которая мыли стопы Hari Вайшнава? Katha, listen Hari Katha. Это означает слушать Not Харикатху. listen Hari Katha and by force taking food bathing water. Но если не слушать Харикатху и просто омыть силой стопы Вайшнава и выпить. Ну, Or another Bhakta Bhakta Пададхули. Bhakta Pada Dhuta Bhakta Bhakta says. Бхакта Авашиш. What is that? His mood, bhav. А это, то есть остатки трапезы Вайшнава, это его You настроение, understand? его бхава. Remember these things. What is the meaning, the real meaning, perfect meaning of Bhakta Pada Dhuta Jal? Bhakta Bhakta says Бхакта Авашиш. and Bhakta Pada Dhuta Jal. Three things. Dust, food dust of pure devotee, food bathing, water of the pure devotee, and the remnants of pure devotee. Таким образом, три субстанции обладают огромной духовной силой. Пыль со стоп Вайшнава. Remnants вода со means стоп. is what? Что такое пыль со стоп? mood. Остатки трапезы. Это Have to его accept настроение, the бхава. mood, his mood, bhav. And otherwise you take the remnants. Okay, get some sukriti, this is all. Ну, а иначе, если у вас нет такого понимания, какой-то сукрити получите. But you have to take remnants of your devotee means his mood, keep your heart.
То есть, принять действительно все-таки трапезу должно означать принять его настроение. So here, Pada Renu, here it means his word, that is called Anugatta. То есть, подарену в этом стихе означает анугатья. But Lakshmi Devi is not possible. Но она не смогла. Why? Невозможно. Because Lakshmi Devi, she is eternal, Nitya, associate, consort of Lord Narayana. Потому что она вечная спутница Нараяна, она его супруга. And her sthai bhav already in Vaikuntha. И ее стхай бхава, ее постоянное настроение служить на Вайкунхе. Understand? And Dasa bhav is there. Там настроение служения. Or those who are devotee of Dasa, they cannot enter in the last dance. А те, у кого настроение даси, служения, не могут войти в танец раса. Dasa vatsaladi nahi esab adhikar. सबे एक सखी गणे तथा अधिकार सखी लीला करे सदा सखी लीला सदा चेतन चेतन. Those are devotee of Dasa Sakka Vatsal. They are not qualified to enter in highest leelas of Krishna Ras dance. Те, кто в Дасе, в Шанта Дасе, в Саке Ватсале не имеют способности участвовать в танце раса. Understand? Ras vichar also these things. Lakshmi Devi has sthai bhav is used. Vaikuntha, Dasa. Такова логика танца раса. So how possible Lakshmi Devi she will enter in there? Так что как она могла войти туда? Lakshmi Devi, Lakshmi form not possible. В своем образе Лакшми это невозможно. You understand? Lakshmi form, Lakshmi Devi not form, not possible, enter the Ras dance of the gopis. You understand now? Ну, повторяйте, если Good. кто-то Any говорит, doubts you can ask? закрепляет. Окей. This is very important. Yes, it's important. And generally they think, oh, food dust. What does it mean, food dust? Just learn after the Lakshmi Devi did not get But the food dust. Maharaj, but from external point of view, she had desired to be in rasa dance. Oh. Lakshmi. And You want to present with Anugatta. Kalyanaka not received position in rasa dance. Kalyanaka not received position in rasa dance. I told already. Yes. He speaks of Sai Bhav. I thought from external point of view. So. I told you these things. When Jivat and Kaliya is called and Sadhaka. Kalyanaka это sadhaka. Is Jivatata. Он животатва. Jivatata. And Lakshmi is not Jivatata. Лакшми не животатва. Because Lakshmi is the eternal associate of Lord Narayana. Она вечная спутница Нараяна. And consort of Lord Narayana. Her Sthai Bhav in Vaikuntha. Ее стхай бхава на Вайкунхе. Or Jivat or he is Jivatata. Who? Kalyanaka. Кальянага. Jivatata. Он живот. And also, when Jiva manifests, I told, then the potency inside there. Also, Sthai Bhav is there, potential Sthai Bhav in also Dasa. Когда джива появляется, уже в душе, то есть у этой дживы есть особые способности. So for Ее this, стхай бхава в том for this числе. regard, those who are devotee of Dasa, they cannot enter in Dasa. Поэтому те, у кого сварупа в Дасе Бхаве, они не могут войти в танец раса. But he is very merciful, Kaliya. Kaliya, he got the footprints of Krishna. Кришна был очень милостив к Кальянаге. He is also not Parinan. Krishna performed Raj dance and on the hoods of Kaliya. Кришна перформ раса данс. Yeah. Махарадж говорит, на самом деле Кришна танцевал танец Юрий раса Бхагаватам на Мритам. клобуках змеи Кали. Again, Brihad Bhagavatam, Sanatana explained this. Это то, что объясняет Брихад Бхагаватам 16 Госвами. Huh? Read all this. Ras dance means Ras means dancing, singing on the hood of Krishna took all the gopis in Jogmaya and performed Ras dance on the hoods of Kali. Кришна с помощью йога майи привел гопи и танцевал на танец на клобуках змеи Кали. Huh? And nobody see? Huh? Nobody see it. Those are gopis mood they can see. The Muktapura they can see. Because Everybody have to have seniors couldn't see it. So If read by Brihad Bhagavatam Mritam saying this. Bhagavatam not saying these things. But Yeah. Brihad Bhagavatam. Brihad Bhagavatam saying. So Kali also fortune. Wow. Kaliya So he cute got thing. the lotus feet of Krishna and the lotus feet of Gopis. also. Gopis. this is answer. And this is also very fortunate. Even Brahmaji, he performed hard austerities and he also took birth in Barsana in the form of Ariparvat.
Брама Парват. Brahmagiri Parvat in there. Также Господь Брахма, он жаждал служить во Вриндаване Кришне, он стал Брахма Парватом на Understand? Варшане. Brahmaji also is Dasa, Adhikarik Das. У него тоже настроение слуги. But he Его got the надо. foot dust of the gopis and Krishna. Но тем не менее, Not Кришна и Brahma. Гопи оставили пыль с Brahmagiri Parvat. Брамагири Парта, они That ставили is на one его. word. One is called this side of the Vishnu Parvat, another is called Санкарикор, когда мы проходим, там с одной стороны Его Варшана, Брахма Парвата, с другой стороны Парикрама. Вишну Парват. Gauravan Parikrama. Когда совершенно What is called Sakrikor. Санкарикор. That the place is what? This side, Brahmaji manifested in form of a mountain. Когда мы направляемся в Санкарикор, с правой стороны Брахма Парват, а с левой стороны Вишну Парват. Eh? So Krishna's foot dust, Kali anyhow he got. То есть, так или иначе, он получил, то есть Калинага получил особую Also милость. external you can see Kali is very lucky. И higher внутренний, than и внешний Lakshmi. он очень удачлив. Более удачлив, чем Лакшми. Krishna's foot dust not so easy to get. То есть, очень непросто обрести пыль со стоп Кришны. And more foot dust is her. Srimati Radhika's foot dust is very, very rare. Но пыль со стоп Шримати Радхи еще реже достается кому-либо. जो ब्रह्म सुको नाद भीष्म लक्ष्य रालकित न सपुरुषोतस शब्दों बसिगुण चूर्ण हंत सत्यम तम राधिका चरण रेणु अनुस्मरण प्रबोधन recited these words. Этот стих, который написал Прабхупада Сарасвати. Direct or indirect, if you receive the food dust of Srimati Radhika or Yes, sir. gopis, Если, also you are very lucky. если так или иначе вы получите пыль со стоп Шримати Радхи, вы необычайно удачливы. Brahmaji he also got anyhow indirectly, not Brahma from Brahmagiri Parvat. Brahma Parvat. He got the food dust of Srimati Radhika, gopis and Krishna. Господь Брахма в образе этого холма Брахма Парвата получил пыль со стоп Шримати Радхики и Гопи, Кришны. Поэтому он очень удачливый. So this is you can enter in the direct what is called gross meaning or subtle meaning. То есть есть тонкие значения и грубое значение. Both is very qualified. Both is important. То есть оба значения важны. From beginning, first is more important. From beginners, first what you expect is much more important. Great. So that means that that rasa dance which Krishna performed on Kalyanak heads, it was before Sharadiya Rasa, like it was first rasa dance. Different kalpas. В разные кальпы происходят разные игры. Not different kalpas. Not that every kalpa is there. Saradiya Rasa was just is explained this way. Ras means is what? Dancing, singing, that is ras. Раса означает пение и танцы. Танец раса. Mahaprabhu is also manifested ras dance. Знаете, что Махапрабху также явил танец What расы? ras dance? Nama Sankirtan. Это был Намасанкиртна Nama Sankirtan. раса. Ras means is what? Rasate asaditi. Sarve militva. All the devotees meeting together with the sentiment, dancing, singing. Когда преданные вместе встречаются и поют в сильных настроениях духовных. And Vrindavan, Krishna performed ras dance with the gopi ras dance. А вот Кришна являет танец расы в Вриндаване. That is special. Это особо. Chaitanya Mahaprabhu gave permission to all the devotees do ras dance. What ras dance? Nama Sankirtan. А Махапрабху, я не помню, велел или обещал? Understand? Промыс. Everybody can do Nama Sankirtan. Любой может совершать танец расы, в смысле Намасанкиртану расу. Hare Krishna, Krishna Krishna, Харе Харе, Hare Rama, dancing, singing all together. вместе Even lazy, танцевать. crazy can go. В полном безумии можно быть. Everybody can join. Ленивый. Любой может, даже Махапрабху Санкиртана. ленивый, безумный, все могут присоединиться к этому. But if Vrindavan Gopi ras dance only disqualification. Он не пока. Но в танце расы Кришна Вриндан может прийти только совершенные души. Okay, Gaur Preman. Харе Харе Харе. Yeah. That question. What is your question? Гурдев закончил. Да я по-русски собираюсь. Гурдев отдыхать уже сейчас хочет. Большой вопрос? Да нет, маленький вопрос.
Лакшми совершает до сих пор же аскезы. А для чего? А, Так он же объяснил для чего. Она хочет эти танцы раз. переведите. И так она не хочет же идти соблюдать эти все. He couldn't understand why Lakshmi is still doing austerity. Why she's still doing Like austerity. she's doing still austerities, and Balvan, why she's doing this? Because she doesn't want to He receive. is teaching to us. Она учит нас It's simple, you understand. аскезам. Otherwise, how will to remember this Leela Katha? Иначе как помнить все эти игры? Eh? Actually, she knows everything. Мы все знаем. Bhagavad Bhakta Parikar. Actually teaching this Leela to us. And listen, remember these first times. You understand? He's doing this Leela. Why? This Leela is going on this way. Таким образом, игры происходят. Продолжаются игры. Otherwise you will forget. Иначе ты забудешь, You will not remember this Leela. не будешь помнить их. А так мы можем приходить, посмотреть на Лакшми, вспомнить. As like Gurudev, he is Mukta Purush. Наш Гурдев Мукта Пуруш. Mukta Purush is not following, no need to follow all the rules. Для него нет необходимости следовать всем правилам. Absorbed ограничениям. in the service there. Он постоянно погружен в служение там. So why Guru is coming here and do this chanting? Зачем же он приходит сюда и следует садане, правилам, ограничениям? Oh, he is Mukta Purush. Because he comes this way, he's teaching to his followers. No, I am Чтобы doing обучить that. своих последователей, как идти духовным путем. Otherwise, no one follow. А значит, You никто want не to будет bhajan and следовать. sadhana. Никто не будет совершать садан баджан. This Gaur Prema. Хари Хари Бол.